Представьте, апрель месяц, около нулевая температура, вы полностью мокрые, идет дождь, и чего вам хочется больше всего? Конечно же, погреться у костра, но как его разжечь, если абсолютно все дрова мокрые? И вот этот чудо-розжиг очень здорово выручил нас в этот хмурый весенний день. Своеобразное открытие. Это что? Это розжиг. А что там? Там смесь парафина, ну, свечной, обычной старой свечки. Опилок всякого вот всего там, даже вон, видишь, включение есть. Детских волос, все, что собрал. Вот, опилок, отработки и бензина. Бензин? Да. То есть бензин вот и в этом случае играет роль просто разжигателя. Масло в соединении с парафином очень долго поддерживает горение, спокойное такое, не вспыхивает, контролируемое горение, в результате которого очень оно удобно перетился. Напоминает всем понятное. Смотрите, вот это. Вообще махом. Да, то есть она, вот эта вот штука достаточно долго горит, что позволяет схватиться даже сырым. А парафин где ты взял? Икейская старая свечка вот эта вот. Ага. Я ее в бане в этом, в паровой бане растопил. Вот, на газу. И в горячем состоянии перемешал с бензином, чтобы она в этом... Густая была? Нет, чтобы парафин не свернулся в теплом, в холодном бензине. Ага. Вот именно нужно как бы так вот замешать на улице, прям вот на газу или на чёле, как-то на плитке. И он прям хорошо замешивается, и спокойно можно его. Потом он, когда остывает, приобретает такой вот консистенцию. Подробная инструкция по подготовке розжига есть в нашем телеграм-канале. Переходите и берите на заметку. Классно. Ну ладно, нет.